А почему человеку по определению не делает какую-то проверку сна, это того состояния, в котором он находится 40% своей жизни? Ну, 35 как минимум. Потому что, во-первых, далеко не все осведомлены, что это можно сделать легко и комфортно в амбулаторных возможностях. И не все понимают, что это сопряжено с серьезным риском для пациента, риском внезапной сердечной смерти, инсультов, инфарктов. Я думаю, что это, проблем наверное, начать все же кардиологии. надо второе поставить на место первого. Потому что если бы все это знали и понимали, что это нужно сделать, просто вдумайтесь, и все вдумайтесь, уважаемые слушатели, 35% своей жизни мы спим.